First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. 천진 나만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳤나 귀찮아 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어 Плохой миска. Найду другую иглушку. Доча, ты как просто уйдешь? Но у меня не получается достать. Солнышко, запомни эти слова навсегда. Никогда не сдавайся и всегда добивайся своего. Молодец, солнышко. Мама отдала дочку в балетную. Спасибо. Иди к девочкам. Начнем занятие. Саша, осторожно повторяй за девчонками. Теперь повторите. Теперь ты. Девочки, прекратите. Ты не ушиблась? Нет. Продолжим. Занятие окончено. Всем до свидания. Смотрите, бегемот идет. Послушай. Ты никогда не станешь балериной. Даже не пытайся. Смешно. Никогда. Ну что, интересно, чем закончится. Блин, пропустила. Короче, пропустим. Я смогла. Годы летели, и вот Саша улетает в другой город на выступление. Я буду скучать, мам. Это тебе костюм на выступление. Я знала, что она сейчас. Спасибо, мама, но мне пора. Пока. До выступления 15 минут. Я чуть-чуть подправлю ее костюм. До выступления 5 минут. Я не буду выступать. Неужели ты так просто сдашься? Мама? Я всегда в тебя верила и буду верить. Я знаю, что ты сможешь. Всегда помни мои слова. Всегда добивайся своего и никогда не сдавайся. Я очень постараюсь. Удачи тебе, бегемот.
А теперь самое сложное — прыжок. Мама, я подвела тебя. Прости. Никогда. Никогда не сдавайся и всегда добивайся своего. Не сдавайся, добивайся. Я горжусь тобой, солнышко. Ну, всем пока.